Мне всегда были интересны работы Леонардо да Винчи. Однако в описаниях его трудов мне не хватало упоминаний о людях, с которыми он общался. Я уверен, что все эти идеи не просто возникли в его голове. Должны были быть люди со схожими интересами, с которыми он общался. Вместе они обсуждали движение по спирали или кленовые листья, которые, вращаясь медленно, падали на землю. Я уверен, что было много людей, оказавших влияние на да Винчи. Никто не может прийти к такому широкому спектру идей, работая в одиночку. Хотя большинство людей ошибочно полагают, что идеи каким-то чудесным образом возникают в наших головах. Это не так. Если ребенок родился слепым и глухим, то соответствующие области его мозга развиваться не будут. Единственный путь, по которому информация попадает ему в мозг, будет обоняние, осязание, вкус, тактильные ощущения. Слепые от рождения люди, ощупав ножницы, запоминают их по своим тактильным ощущениям. Интересный факт. Зачастую, когда слепые видят сны, их пальцы шевелятся. Зная об этих процессах, вы расширяете свою область понимания и применения навыков. Есть люди, которые называют себя осознанно мыслящими. Это невозможно. Потому что мы мыслим в рамках того, что пережили и узнали. Во времена моего детства я заметил, что сбоку у трамваев была длинная подножка. Боковые стенки были открыты, а сиденья шли сплошными рядами без сквозного прохода через салон. Пассажиры поднимались на подножку и садились на свободное место, а те, кому место не досталось, ехали, стоя на подножке. Обычно с каждой стороны трамвая на подножках стояло по 15-20 человек, и некоторых сбивали автомобили. Тогда повесили табличку «Пожалуйста, не задерживайтесь на подножке. Либо садитесь, либо сходите». И это длилось лет 10. Автомобили продолжали сбивать людей. В конце концов, решили обратиться в инженерную организацию и поставили перед ними задачу, как убрать людей с подножки. И те сделали механизм втягивания подножки. Это полностью решило проблему. Другими словами, установка знаков «Осторожно, следите за дорогой», «Школьная зона», «Дети на дороге» — это всего лишь пустая трата времени. А вот что действительно нужно сделать, так это снизить мощность двигателей возле школ до 25 км в час. И вы уже не сможете ничего нарушить. Лифты не разгоняются внезапно до 30 км в час. Они запрограммированы на движение с определенной скоростью. Люди не осознают всей невероятной выгоды от технологии при условии ее разумного применения. Если перенаправить интеллектуальные ресурсы, задействованные сейчас в военных разработках, мы давно бы уже смогли решить множество общественных проблем. Но этого не делается по причине разрозненности научных дисциплин. Какие человеческие качества вы цените больше всего? Способность людей обучаться множеству новых вещей, если у них есть возможность и благоприятная для этого среда. Кроме того, человеческий ум невероятно гибок. Можно повлиять на человека так, что он будет переключать рубильник, выпускающий тонны отравляющего газа, и при этом спокойно спать по ночам, просто потому что ему сказали, что те люди враги. Поразительно, насколько проста их ассоциативная система. Некоторые думают, что тех людей, которые включали газовые камеры, мучила совесть. Ничего подобного, совесть их вообще не мучила. Вообще. А вот кто действительно плохо спал, так это гуманисты, обеспокоенные всем этим. Дело в том, что гуманисты не понимают, что человека можно обучить резать других людей, пытать их, да чему угодно. И они будут делать это без малейших страданий. И даже ждать следующей возможности. Нельзя винить человека за его поступки. Вот что я пытаюсь вам донести. Не будет ни тюрем, ни полиции, ни правительства. Пока есть правительство, будут и основания для коррупции. У нас же будет высокотехнологичное оборудование, способное принимать решения, восстанавливать разрушенную нами окружающую среду, очищать мировые океаны от загрязнений и ядовитых веществ. Все это можно осуществить при помощи науки и технологии. Мы все еще можем это сделать. Но порицание человека за его поступки — это способ, используемый, чтобы держать людей под контролем. Их заставили в это впутаться. Банки — одни из самых нечистых и безнравственных организаций в мире. Они имеют право выдать кредит на намного большую сумму, чем имеют в активе.
Деньги сегодня основаны на долгах. Именно. Меня спрашивают, что вы будете делать с преступниками. Я отвечаю, купите упаковку овсяных хлопьев, и вы обнаружите, что хлопья едва закрывают дно. Что вы подразумеваете под словом «преступник»? Когда можно назвать человека преступником? Врачи дают клятву помогать людям, а когда к психиатру приходит человек и говорит: «Я по уши в долгах, я не могу оплатить счета, зарплата мизерная, машина сломалась, у меня 2 детей», психиатр отвечает: «С вас $60 в час». Как можно быть психиатром? Как можно заботиться о потребностях человека в денежной системе? Когда врач сообщает вам, что почку придется удалить, откуда вам знать? Откуда вам знать, что он не пытается оплатить этим свою новую яхту? Понимаете, к чему я веду? Мне становится не по себе в обществе, где люди говорят «распишитесь внизу». Это значит, что они не доверяют друг другу, поэтому договоры и заключаются. Если ты серьезно, то давай закрепим это на бумаге. Это означает, они не доверяют друг другу. Сегодня адвокатов называют говорунами. Их цель — найти лазейки, обходные пути в законах. А с помощью ораторских приемчиков им иногда удается переубедить присяжных. Это никуда не годится. Так нельзя делать. Если инженеры спроектировали мост, и он рухнул, они не могут сказать: «Виновато прежнее правительство, которое было у власти до нас». Они не могут так сказать. Но он сам сломался. Им придется найти и назвать причину. Но в политике все можно валить на предшественников. Можно творить все, что угодно. Такая система неприемлема. Не то чтобы я был против политики, но она попросту не работает и представляет собой крайне неприятное зрелище, которое мы должны были оставить в прошлом давным-давно. Что заменит политику? Компьютеры с искусственным интеллектом, соединенные с промышленностью, ресурсами и всем остальным. В каждом доме будет электронный глобус, который показывает состояние Земли и ее ресурсов, численность населения, водохранилища, запасы питьевой воды, недоступные ресурсы, подземные ресурсы глубокого залегания. У вас будет вся информация. В некоторых племенах, где люди лишены общения с противоположным полом, неважно по каким причинам, сексуальное влечение сильно отличается от обычного. Отсутствует опыт общения с противоположным полом, отсутствует сексуальный опыт по каким-то причинам. Данные отклонения в поведении, выраженные либо физическими повреждениями, либо неспособностью вести половую жизнь, могут, в свою очередь, привести к аберрантному поведению. Поэтому аберрантное поведение — это не причина для заключения человека в тюрьму или наказания. Если для них это естественно, если они не знают других способов поведения, это значит, что они продукт природы. И неважно, какие события в их жизни сделали их растлителями малолетних или серийными убийцами, кем бы они ни были, мы должны устранить факторы, формирующие подобное поведение. Но если эти факторы вам неизвестны, вы не имеете права бросать человека в тюрьму или мучить его. Понимаете?